Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Hare Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna, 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 Hare Hare, Hare Hare, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare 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 Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare. Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga. Nitai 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 Gauranga Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Jai Sachinandana Jai Gaurahari Jai Sachinandana Jai Gaurahari Jai Sachinandana Jai Gaurahari Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol Hari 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 Bol Hari Bol Hari Bol Hari Hari Bol Hari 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 Bol Hari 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 Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol
Hari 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 Bol. Hari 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 Bol. Hari Bol Hari Bol. Hari Bol Hari Bol. Hari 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 Bol. Hari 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 Bol. Hari Bol Hari Bol. Hari Bol Hari Bol. Hari Bol Hari Bol. Hari Bol. Switch. Now, coming up, different color. They are looking what happened. Okay, Hare Krishna. Om Ajnanatim Viram Dasya Jnananjana Salakaya Chakshur Unmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namah Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Istadalaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namah Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Hari Advaita Gadadhara Srivasadi Gauru Bhakta Vrinda Hari Krishna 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 Hari Hare Hari Rama Hari Rama Hari Krishna Hari Krishna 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 Hari Hare Hari Rama Hari Rama Rama Hari Hare बोले श्री गिरिराज महाराज की जय बोले गिरिराज महाराज की जय ओके और हरि बोल फास्ट आई एम अफर्डिंग माय अनलिमिटेड अवेयरनेस टू माय स्पिरिचुअल मास्टर नितलीला प्रविष्णम विष्णुपाद अष्टोत्तर सत श्री श्री श्रीमद् भक्ति श्री रूप सिद्धार्थ गोस्वामी महाराज आफ्टर सेव अवेयरनेस अफर्डिंग माय शिक्षा गुरुदेव Nitalila, Pravisha Shilavakivedan Srila, Narayana Goswami Maharaj, Al Vaishnav and Al Vaishnavi. You can tell him today you are very, very fortunate. You know, you are gathering here listening Harikatha and telling this month, you know, if this month, pre-divinity deity of Srimati Radharani, Radharani is the very much merciful. If this month, Radharani gave benediction, if this month somebody for little bit doing some the spiritual activities like this listening Harikatha, doing some kirtan, doing some parikama, tulasi parikama, mangalarati, tilak, you know, little bit doing something, then Radharani becomes so happy. Why she is the pre-divinity of Sri this month and he is the gift to mercy. And he gave to love affection. Yeah. So we are very, very fortunate. This today you are gathering here listening to Hari Katha. Прежде всего, я предлагаю мои поклоны моему духовному учителю. Нитилила Правишта Омишнапада, что Дарашата Шишимат Бхакти Шрирупа Сиданти Госвами Махараджу, моему Дикша Гурудеву, и также моему Шикша Гурудеву. Нитилила Правишта Омишнапада, что Дарашата Шри Шримат Бхактивиданти Шри Нарайани Госвами Махараджу, а также всем вайшнавам и вайшнаве. Мы сегодня необычайно удачливы, потому что месяц, который сейчас идет, называется Картика. И божество этого месяца — сама Шримати Радарани. Она дала благословение, что если кто-то даже немного сделает месяц Картику, например, будет ставить тилаки, совершать туласи парикраму, совершать парикраму падхами, проводить мангала арати, то Радарани будет очень довольна, прольет милость на такого человека и подарит ему прему, подарит ему любовь. И сегодня мы очень удачливы, потому что у нас есть возможность собраться и сделать нечто для Шримати Радарани, послушать Харикатху. Yeah. Today, you know, tomorrow, day after tomorrow is the Giriraj Annakut. Yeah, day after tomorrow. So you are try listening some glories of this Giriraj Govardhan. Okay? So telling this is the Giriraj Govardhan, you know, he is the not ordinary mountain. Yeah. So when Lord, you know,
how this Giriraj Govardhan is the manifestation. So one day this Goloka Vrindavan, so Krishna, he asked to Srimati Radharani for Radhe, I want to go to this material world. Can you come with me? Radharani to life, don't want. Why? Well, where did not Giriraj Govardhan, where either did not Jamunan Maharani, where Nan Niduvan, Nipunjavan, where Nandagam, Barsana? So I don't want to go there. Then Krishna telling you, don't worry. When I come from this Goloka Vrindavan, appeared all this dham, you know, all this prajdham, I can manifest at this material world. So only I am not going with me, my mother, my father, my all friend, all sakha, and this is Yamuna Nadi, Giriraj Govardhan, Radhakunda Syamkunda, and Nidhuvan, Nipunjavan, all everybody, I'm not going alone with you also, your father, your mother, your all sister, your all sakhi, everybody going this in better war. I'm not going alone. Then Radhan telling, okay, I can go there. That meaning this is Giriraj Govardhan, you know, he came from to higher, this from this Goloka Vrindavan, from Goloka Vrindavan, he appeared this in material world. So this Giriraj Govardhan, you know, they are telling Bhavisa Puran, he telling how this Giriraj Govardhan manifested, telling Prakritehe Manasa Jata. That meaning Radharani from heart, from Radharani, the Giriraj Govardhan manifested from to heart, Sri Radharani. And this is the Garga Sainta, he telling from Krishna's eyes, this Giriraj manifested Krishna's eyes. So he is the manifested to Radharani's heart. So Radharani's heart is so soft, you know. Radharani's heart is so soft, so merciful. Like this Giriraj Govardhan also, very, very merciful, and he also so soft. Послезавтра Анакут Махотсав, праздник, посвященный Гирираджу Говардхану. Поэтому сегодня мы послушаем немного о славе Гирираджи Говардхана. Как же он появился? Однажды, когда Кришна и Радарани сидели вместе на Голоке Вриндавана, Кришна сказал: «О, Радарани, я хочу отправиться в материальный мир. Пойдешь ли ты со мной?» Радарани сказала: «Нет, нет, ведь там нет ни Гирираджи Говардхана, ни Ямуны, там нет ни Кунджавана, ни Дувана, нет Варшана, нет Нандагаона, поэтому я без этих мест, без этих святых мест не пойду в материальный мир». Тогда Кришна успокоил Радарани. Он сказал: «Не волнуйся. Я хочу пойти в материальный мир не один. Я хочу взять и всю свою дхаму, все святые места, включая Говардхан, Никунджаван, Нидуван, Ямуну, Рада Кунду, Шьяма Кунду. И я также возьму всех наших спутников. То есть я возьму Нанда Бабу, своего отца, я возьму твоих родителей, всех сакхов, всех мальчиков-пастушков, всех сакхи. И все вместе мы отправимся в материальный мир. Поэтому откуда пришел Гирираджа Говардхан? Как он проявился в материальном мире? Он не зашел из духовной обители, из Голоки Вриндавана. Это необычная гора какая-то. Это проявление духовного мира в материальном мире. Есть разные версии, как Говардхан появился в этом материальном мире. В Вишья Пуране говорится: «Пракрите манаса джата». Говардхан проявлен из сердца Шримати Радарани. А в Гарга Самхите описывается, что Говардхан появился из взгляда, из глаз, дословно, Шри Кришны. То есть два варианта: из сердца Шримати Радарани и из взгляда Шри Кришны. Какое сердце у Шримати Радарани? Очень мягкое, очень нежное, потому что сама Радарани очень сострадательная. И поскольку она проявила Говардхан из своего сердца, которое очень мягкое и сострадательное, и Радж Говардхан такой же, он очень милостивый. Yeah, so his name is... His name is the Giriraj Govardhan. He was made by note. Okay, I'll note key by fine tell Harikata. You look this notebook. So this is his name is the Giriraj Govardhan. Why his name is the Giriraj Govardhan? Yeah. Yeah. So Giriraj Govardhan means Giriraj. Giriraj meaning among the all mountains. This Giriraj Govardhan is the topmost mountain, you know? Topmost mountain is Giriraj Govardhan. So how is the topmost mountain? There are two regions. One is the, you know, this is the, they are, you know, Brajmandal, they are specially three mountains there.
One is the Brahmachal Parbat, one is the Nandiswara Parbat, yeah, and one is the Giriraj Govardhan. There are three mountains special. There are so many mountains. There are Sakhigiri Parbat also. All Sakhis there take form of mountain there. But these are three Parbat, but this Giriraj Govardhan, who is the Giriraj Govardhan? He is himself Vishnu and himself Krishna. And they are the Brahmachal mountain, meaning himself Brahma. And they are Nandiswar mountain, meaning himself Shiva. You know, they take the form of mountain. Yeah, mountain. So this one way is the Giriraj. Among the all mountain, he is the topmost mountain. And himself, this Giriraj, himself Krishna. You know, this mountain, not a mountain, himself Krishna. This is the one thing. Second region, Giriraj. Among the all mountain is the peak. That meaning, before this Giriraj Govardhan, very high, you know, is the very high. But he is the Karsha of Pulastha Rishi. Now this mountain slowly. Now he is the Kshay, meaning slowly he becomes finishing. One master seed like this, every day he becomes finishing. He is the Karsha of the Pulastha Rishi. Yeah? Every day or every year? Every day. So this way, before this Giriraj Govardhan, big, huge, you know, big, our India, Everest is very big, Himalaya mountain is very big, but no, before this is the Giriraj Govardhan, it's a very huge mountain, you know, they're explained how many billion, this is the very, but slowly he's going down. Yeah, the cars of Pulastha Rishi, another region is the when Krishna he left this world. This is the Viraha, you know, this is the separation mood of Krishna. It now slowly, he's finishing. So this is the Giriraj Govardhan. Among the mountain, very topmost mountain, very biggest mountain also. But his name is the Giriraja Govardhana. What is the meaning of Govardhana? Go meaning senses. You know? Go meaning Veda. Go meaning Gopa. Go meaning Kao. Go meaning senses. Go meaning. This is the all gopis. Go meaning so many. Vardhana meaning with the always nourishing, being served to everybody. You know? So Krishna, when going cow grazing, the Giriraj Govardhana. Na? So Krishna Kand Pramada Madana Lila Kandari Kandari, he doing very sweet pastime. Yeah, this Prasringar pastime, he for Krishna he make nice cave. For Krishna he make very nice kunja. Krishna also doing their sweet pastime, doing Rasalila also Krishna doing their Giriraj Govardhan. And for Prajavasi, he also one way. He doing both seva, Krishna seva and Krishna seva. Krishna seva meaning Krishna seva, Karsha meaning this devotee. He also doing Krishna seva. So when Krishna going cow grazing, he been doing the, you know, the cow grazing, Giriraj Govardhan, he have to grass to all cow. And he also, you know, that like this is the, like this, you are doing Abhishek, no? You can do Abhishek there. Five things you are used there. There are milk, you are used there. Butter, there are yogurt, used there. Honey, sugar, yeah? And the sugar, and then this is the milk, you know? There are five things. You can do Abhishek, but Giriraj Govardhan, everything he gave, everything. Like this cow eating grass, they are gave the milk. And from this milk to make yogurt, and this yogurt to make to ghee, yeah. And their honey, they are also very nice bumblebee. They are made to behave to that Giriraj Govardhan. Also, they are collected honey, no? Their honey, and their honey, and their sugar candy also. Their sugar can also. They are Giriraj Govardhan. They are collected the sugar. So this Panchamrita, you know, he also. Panchamrita also Giriraj Govardhan he gave.
another way when Krishna is coming, like this, when somebody coming, you are able to asan to him, you know. So lightly, this is the Raj Govardhan, make very nice throne. So there also Ratna Singhasan. Ratna Singhasan also Giriraj this Govardhan, Ratna Singhasan, and there also Giriraj Govardhan, Ratna Singhasan also there, and also when somebody came, you are gave to some lotus feet, gave flower, offering some flower, Giriraj Govardhan, they are nice, nice flower also, he gave to Krishna's lotus feet, and also you are gave this water also, drinking, they are very nice, nice stream there, where Krishna drinking water from there, Krishna also swimming with all Braj Gopi there. Radha Kunda Syam Kunda Kusuma Sarovar Manasi Ganga. Yeah, there Krishna also swimming with this water also. So this way, this Giriraj Govardhan, you know, see many, many ways he doing serve to Krishna. So his name is the Govardhana, meaning Vardhan meaning Govani senses, Vardhan meaning. We serve to Krishna's senses, or he doing service to Krishna and Krishna. Both seva he. Почему Гирирадж Говардан так называется? Разберем сначала первую часть. Гирирадж. Гири – это гора, Радж – царь. То есть Гирирадж – это царь всех гор, самая могущественная, самая высокая гора. Почему же Гирирадж Говардан занимает такое возвышенное положение? По каким причинам? Можно выделить две причины. Первое. Во Враджа-мандале есть три особых горы. Там очень много священных гор, очень много святых мест. Но самые особые горы – это три горы, три холма. Это сам Гирирадж Говардан, это Брамачал Парват и это Нандишвара Парват. Есть и другие горы, например, Сакхи-Гири Парват. Это холм, который не просто камни из себя представляет, это Сакхи, спутница Шримати Радарани, ее подруги, которые приняли облик холма. Поэтому так называется Сакхи, то есть Сакхи-подруги, Гири Парват, то есть Сакхи, принявшие облик холмов, гор. Есть и такие священные места. Но все-таки самые три возвышенных холма во Вриндаване – это Гирирадж Говардан, Брамачал Парват и Нандишвара Парват. Почему? Потому что это тоже не просто скопление камешков. Гирирадж Говардан – это сам Вишну или сам Кришна. Брамачал Парват – это сам Брама, и Нандишвара Парват – это сам Шива. То есть это не просто камни, это сам Шива, сам Брама и Кришна или Вишну. И поскольку именно Гирирадж Говардан – это Вишна или это Кришна, то он занимает самое высокое положение. Это одна из причин. То есть поскольку это не просто камень, а это проявление, олицетворение, воплощение самого Кришны, самого Вишны. Первая причина. Почему он царь всех гор? Вторая причина – потому что это самая возвышенная гора. Раньше Гирирадж Говардан был очень высокий, выше него не было ничего. Но под влиянием проклятия пласти Риши он уменьшается каждый день на одно горчичное зернышко. Но раньше он был очень высокий. Говорят, что есть такие высокие горы, как Эверест, как Гималаи, но нет. Они ни в какое сравнение не могут идти с Гирирадж Говарданом, с его высотой, с его величием. Но из-за проклятия пласти Риши Гирирадж Говардан уменьшается в настоящее время, поэтому сейчас он не такой высокий. Это первая причина, почему он уменьшается, из-за проклятия пласти Риши. Но вторая причина, почему он уменьшается, более сокровенная. Когда Кришна оставил этот материальный мир, Гирирадж Говардан так страдал в разлуке, в Вирахе со Шри Кришной, что от разлуки он начал уменьшаться, и поэтому он уменьшается. То есть это первую причину мы разобрали, почему Гирирадж Говардан – самая возвышенная гора, самая почитаемая, потому что это царь всех гор, поскольку это сам Вишну, сам Кришна. Вторая причина – потому что это самая высокая гора, но он уменьшается под влиянием проклятия пласти Риши и под влиянием Вирахи разлуки со Шри Кришной. Но так или иначе, Гирирадж Говардан продолжает оставаться царем всех гор, поэтому он называет Гирирадж – царь всех гор. Дальше – Говардан. Что это значит? Го имеет множество значений. Это чувства, коровы, гопы, гопи, это земля, это веды. Вардан означает тот, кто питает, тот, кто дает все необходимое. То есть Гирирадж Говардан – это тот, кто удовлетворяет чувства всех, и самого Кришны, и его преданных. Преданный называется Крашна. И Гирирадж Говардан служит и Кришне, и Крашне, то есть и его преданным, всем служит. Как же он это делает? Очень многие лилы проходят на Гирирадже Говардана. Практически все лилы Кришны можно провести там. Например, где он пасет коров?
на Гирираджи Гавардане, они там кушают траву. Где он совершает прамода мадана лилу, то есть свои сладостные развлечения с гопи, на Гирираджи Гавардане. Потому что там есть и пещеры, искусно украшенные, где Кришна может являть свои божественные развлечения. Там есть и кунжи, там есть прекрасные сады, там он может проявлять танец раса. То есть все чудесные места есть на Гирираджи Гавардане, и поэтому он полностью может исполнить желание Кришны. Как он служит? Например, когда Кришна пасет коров, коровы кушают траву и дают молоко. И из этого молока в последующем получаются ингредиенты, которые необходимы для абхишеки. Абхишека состоит из 5 ингредиентов. Панчамрита. Панча-амрита. 5 как бы нектарных составляющих абхишеки, что мы используем для омовения Божия, для омовения Господа. Мы используем молоко, мы используем йогурт, мы используем ги, сахар и мед. Все это дает Гирирадж Гавардан. Коровы пасутся там, на Гирираджи Гавардане, кушают траву, дают молоко. Молоко у нас уже есть. Из молока делаем йогурт, потом из йогурта делаем ги. Благодаря чему? Потому что Гирираджи Гавардан дает сочную, свежую траву для коров. Также мед есть на Гирираджи Гавардане. Его пчелы собирают там из цветочков, и получается мед. Также сахарный тростник, из которого делают сахар, растет на Гирираджи Гавардане. Поэтому все ингредиенты, которые нужны для абхишеки, для омовения Шри Кришны, Гирираджи Гавардан предоставляет. Кроме того, как он приветствует Кришну, так же, как и мы приветствуем дорогих нам гостей и людей. Например, если кто-то приходит к вам в гости, вы сначала предложите присесть. Вы дадите, предложите сесть на асану. И также Гирираджи Гавардан, он предоставляет ратна симхасану, то есть трон из драгоценных камней, очень красивый, чтобы Кришна мог сесть. После этого что мы делаем? Мы предлагаем цветочки лотосным стопам того, кого мы приветствуем. На Гирираджи Гавардане так много прекрасных цветочков, и он предлагает их лотосным стопам Шри Кришне. Далее мы предлагаем воду, чтобы личность, которой мы служим, могла попить. На Гирираджи Гавардане очень много потоков воды, сочной, свежей, сладкой воды, и он предлагает эти потоки воды, эту воду Шри Кришне, чтобы он мог напиться. Кроме того, там есть водоемы, озера, где Кришна может являть свои лилы. Например, Рада Кунда, Шьяма Кунда, Манаси Ганга, Манаси Саровара. Кришна может там плавать и являть свои лилы Свираджа Гопи. Поэтому Гирираджа Гавардан, он уникален. Он и Гирираджа Гавардан, он и царь всех гор, и он Говардан. То есть тот, кто полностью удовлетворяет чувства Кришны. И он служит как самому Кришне, так и Крашне, его преданным. Поэтому у него такое уникальное положение. Yes, so Hare Krishna. So they are, you know, this is Bedungit, then Alvraj, Gopi, Radha, and they are use one slope. The slope telling Hantaya Adri Avala Haridasa Varja Jataram Krishna Charanas Parasam Pramodam Manam Tanoti Sahaga Gonayar Vayasi Sivas Kandara Tilova. That this slope is the telling that it, oh, Radharani Albraj Gopi telling, oh, Hantaya Adriyavala Haridas Bhajya. Yeah. So they are telling, you know, if somebody life successful, whose life is the successful, then Radharani Albraj Gopi telling, oh, successful is the, this cloud. Why? So when Krishna is going cow grazing, Krishna's color also black, cloud color also black. They are thinking, oh, Krishna is our friend. So what they are doing when Krishna cow grazing, they are become like the umbrella. You know, there Krishna said like this, give umbrella. Okay, they are give some shadow to Krishna, and sometime they are, you know, like this pour away. When you are sour, you know, some water, some like this. This bathroom water coming, bottling water. Those. Yes, so this is the coming like this. This is, you know, this cloud he gave to shower the water. Why Krishna gave to there gave shadow to Krishna, also gave cloud, gave to water to Krishna. They are telling if somebody life successful, this cloud life is successful. Oh, if somebody life successful, who is life successful? Or this parrot life successful, when Krishna he playing flute, this parrot become like this muni, you know, like this some saints, how saints complete meditation, when they are listening Krishna's sweet sound flute, they are complete with meditation like this muni,
they are doing meditation, they are drinking through this ear, this flute, sound of a flute, their life successful. Oh, if there is some life is successful, whose life is successful? They're telling that, you know, that successful, this is like say, deer. So Krishna, when playing flute, the deer is coming. And through this eyes, like this, you are doing arati to Krishna. No, you are doing arati to Krishna. They are doing arati to Krishna through this eyes. Oh, if somebody life is successful, this is the Vrindavan. Whose life is successful? This cow. Krishna, when playing flute, when this cow listening Krishna's sweet flute sound, you know, they are forgetting eating grass. Yeah, they are drinking this Krishna's flower, sweet flute sound. If somebody life successful, this calf's life successful, why? They are cannot drink this meal, you know. They did not drink this meal. So like this all, like this, their Radharani, they are telling, oh, their life is successful. But only our life is the unsuccessful. Why? You are cannot doing any Krishna seva. But they are doing all Krishna's seva they are doing. Now they are telling, oh, then how you can get the service of this Krishna's? Well, how? Well, only one way. Telling Mahat Kripa Vina Kon Karme Bhakti Nahe Krishna Bhakti Dure Rahu Sansar Nahaya. That meaning Mahat Kripa Vina, without mercy of some sadhu, you know, Mahan Sadhu. Mahat Kripa Vina Kon Karme Bhakti Nahe. You can do anything. You cannot attend this bhakti. Even bhakti, only the mercy of some sadhu. Yeah? Sadhu's mercy only can get this bhakti. You know? So telling Raghugana in a tapasya na jati na ijaya and ribapana kitatubba naiva chandasa naiva jalagni vina mahatabadu rajiv seva. Meaning, without your take sawat, the food dust of this sadhu, Raghugana tapasya, through this tapasya, you cannot attend Krishna. Na jati, if we cast, you cannot get Krishna bhakti. Na ijaya, if every day you are doing seva puja, you cannot. Na veda, Veda, you cannot get. Yes, chandasa, grihatva, if you left your household, you cannot get this Krishna bhakti. How? Only the food dust of the sadhu went to sava, then only you can get this bhakti. Now, this is all gopis, they are telling among the all sadhu, who is the topmost sadhu? Telling Hantaya, Hari, Adri, Abala, Hari, Dasa, Bhajya, you know. Among the all Haridas, who is the top Haridas? Well, this Giriraj Govardhan is the among the all Haridas is the top Haridas. This Giriraj Govardhan. Yeah, Giriraj Govardhan. They are telling there are three Haridas. Yeah, three Haridas. First Haridas is Yudhishthira Maharaj. Second Haridas is the Uddhav. And Haridas Bharja Uddhav. But among the all Haridas, who is the Bharja topmost Haridas? Well, Giriraj Govardhan is the topmost Haridas. But why? Every time you are doing the service to Krishna. So Krishna, when go to Giriraj Govardhan, yeah. But Giriraj Govardhan, what he doing? He this tongue, you know, spread this tongue is so soft. So that meaning Krishna, when he gave this food, where this is the gift of lotus feet, the tongue of Giriraj Govardhan. So tongue, how soft, yeah. Very soft. I'm telling there are some stream. But this stream, this is the stream. So Krishna, when he gave lotus feet to this Giriraj Govardhan, like this, when our heart become melted, eyes come tear, you know, our eyes come tear. Well, this is the stream. This is the tear of this Giriraj Govardhan. But what is this grass? Totally, this is not a grass. But what is this? When our ear is the standing. Here is the standing. When coming love, affection, our ear becomes standing. So this is not, you know, they're standing the ear, the Giriraj Govardhan. So among the three Haridas, who is the topmost Haridas? He is the topmost Haridas, is the Giriraj Govardhan. Why? Every way he doing service to Krishna. So this Albraj will be telling, then how you can attain this Krishna Kripa? The when the mercy of some Vaishnavas.
But among the all Vaishnava, he is the topmost Vaishnava, Haridas, he is a Giriraj Govardhan. Only mercy of Giriraj Govardhan, then he can attend this Krishna Seva without none. So this all Brajagopi been there also to pray, O Giriraj, he gave to mercy to us, you are get to this Krishna Bhakti, Radharani Bhakti. Когда происходит Вену Гита, когда гопи прославляют песни флейты Кришны, также гопи описывают, что все очень удачливы, кроме них. Гопи говорят, что Радарани говорит, что Гирирадж Говардан Харидас Авария, он лучший среди всех слуг Хари. Почему? Гопи говорят, прославляя удачу других, они сокрушаются о том, что они неудачливы. Говорят, вот посмотрите, например, как удачливы облака. Когда Кришна идет и пасет коров, облака могут лицезреть Кришну. Поскольку Кришна темного цвета и облака темные, они считаются друзьями, потому что у них похожий цвет тела, похожий цвет. И они могут служить Кришне. Они могут закрывать его, то есть как зонтик, как от зонтика мы закрываемся от дождя или от солнца. Также облака могут закрывать Шри Кришну. И также, как мы принимаем душ, облака могут также служить Шри Кришне, поливая его потоками дождя. Поэтому гопи прославляют. Посмотрите, как удачливы облака. Они похожи на Кришны, они его друзья, и они могут служить ему, как зонтик, и помогая ему принять омовение. Но мы же так неудачливы. Потом гопи прославляют попугаев. Они говорят, посмотрите на попугаев. Когда Кришна играет на флейте, они словно муни, потому что они полностью замирают, как садху. Вот садху, они же сидят и медитируют. И попугаи также, когда они слышат флейту Кришны, они полностью замирают, и они внимательно-внимательно слушают, и своими ушками, или что там у попугаев, очень внимают песни флейты Кришны, наслаждаются полностью, вкушают этот нектар, не пропуская ни капельки. Далее гопи говорят, а посмотрите, как удачливы олени. Они могут слышать флейту Кришны, останавливаться, слушать только эту флейту и своими глазами проводить арати. Так же, как мы, например, берем огоньки и предлагаем лампадку Кришне, то есть проводим арати. Также и олени, они тоже совершают арати. Но как? С помощью своего взгляда, исполненного любви. Они как бы взглядом смотрят на разные части тела Кришны и так проводят ему арати, не с помощью огоньков. Далее гопи прославляют коров, которые так упиваются нектарной флейтой Кришны этими звучаниями, что забывают даже кушать траву. Они просто кушают ее, забывают ее дальше кушать, потому что звуки флейты очень сладостные. И так и застывают с открытой мордочкой. И трава торчит у них из мордочек, потому что они забыли дальше ее кушать и полностью сконцентрировались на звуках флейты Кришны. А как удачливы телята, прославляют гопи телят. Посмотрите, они так зачарованы звуками флейты Кришны, что даже забывают пить молоко. То есть они сосут грудь мамы коровы, но слышат флейту, полностью концентрируются, так и застывают. То есть представляете, корова стоит у нее, мордочка открыта, из нее трава торчит, и теленочек у нее стоит, у него грудь коровы в ротике, но он забывает пить молоко, и молочко у него стекает по мордочке. И поэтому гопи говорят, все удачливы, все могут служить Кришне так или иначе, и только мы не можем служить Шри Кришне. Как же можно обрести служение? Для этого нужна милость садху. Говорится, «Махат крипа вина кон карма бхактинай». Если у нас милость, нет милости садху, то ничего нам не поможет. «Махат крипа вина» — без милости садху, кон карма. Никакая карма бхактиной нам бхакти не принесет. Поэтому что бы мы ни делали, без милости садху бхакти не обрести. Вина Махат Падора Джак Пишека. Чтобы обрести бхакти, нужно осыпать себя пылью с лотосных стоп преданных. Никакие другие способы в этом не помогут. Ракхугана на тапасе. Тапасе аскезы не помогут. На джати, на иджая, на веда грехатва. Если мы будем совершать аскезы, изучать писание, если мы откажемся внешне от материальной жизни и уйдем как бы, в аскетичный, в отшельнический образ жизни, все это... если мы будем совершать жертвоприношение. Все это нам не поможет. Все это внешнее. До тех пор, пока Махападора Джак Пишека, до тех пор, пока мы не примем прибежище у стоп святого, пока мы не осыпем себя пылью с лотосных стоп святой возвышенной личности. И гопи размышляют таким образом. Они думают, мы неудачливы.
Мы не можем служить Кришне, но мы очень хотим. Поэтому нам нужно обратиться за помощью к садху, к святому, к возвышенному преданному, который поможет нам обрести служение Кришне. И они думают, кто же самый возвышенный преданный Кришны, кто самый лучший слуга? Это Гирирадж Говардан. У Кришны есть три великих слуги, три хари-даса, то есть слуги хари. Это Юдиштхира Махарадж, это Уддава и это Гирирадж Говардан. Но среди них самый лучший Гирирадж Говардан. То есть они по возрастающей идут. Сначала Юдиштхира Махарадж, потом возвышеннее Уддава и самый возвышенный Гирирадж Говардан. Почему? Потому что он полностью служит Кришне всем своим телом и исполняет все чаяния Кришны. Например, когда Кришна идет по Гирирадж Говардану, что делает Гирирадж Говардан? Он как бы свой язык предлагает как дорожку, чтобы Кришна мог ступать по этому мягкому языку своими лотосными стопами. Так он помогает Кришне идти наиболее комфортно, чтобы Кришне было наиболее мягко его лотосным стопам. Когда мы молимся о том мгновении, когда любовь переполнит нас, и у нас из глаз польются потоки, и у нас из глаз польются слезы, волоски на теле встанут дыбом, когда голос у нас прервется от экстаза. И Гирирадж Говардан проявляет такие трансцендентные признаки экстаза, потому что потоки, которые есть, водопады, которые есть на Гирирадже Говардана, это не просто вода, которая стекает, это слезы любви. Гирирадж Говардан видит Кришну, он чувствует его прикосновение лотосных стоп и плачет от экстаза. Гурдев раньше рассказывал, что, например, потоки меда, которые текут по деревьям, это тоже проявление экстаза. Бывает, что когда нас переполняют эмоции, у нас волоски встают на теле дыбом. И также Гирирадж Говардан, он чувствует прикосновение лотосных стоп Шри Кришне, и эти эмоции настолько переполняют его от ощущения прикосновения Шри Кришне, что волоски на его теле поднимаются дыбом. Какие волоски? Трава. То есть трава — это не просто растения, которые растут там. Это волоски Говардана, которые поднимаются дыбом от прикосновения стоп Кришны. Так Гирирадж Говардан служит Кришне наилучшим образом. Поэтому именно у него гопи решают принять прибежище, чтобы обрести возможность служить Шри Кришне, потому что он Харидаса Вари, он лучший среди всех слуг Хари. Hare Krishna? Yes, yes, Guru. Okay. Now, you know, today Brinda also is speaking something Harikatha. Brinda. So, you can tell everybody, you know, tell to, yeah, though this is Brahman, Brahmitre, Kona, Bhagavan, Jeev, Guru Krishna, Prasad Bhai, Bhakti Lata Bhi, you know, very, very fortunate person there came to contact Guru and Vaishnava. They are surrounding it for last birth and death, very hard work, you know, there did, then somebody came to this Guru Vaishnava, contact of this Guru Vaishnava. They're coming to Guru Vaishnavas. So if this life, you know, Guru Krishna Prasad by Bhakti Lata, with mercy of Gurudeva and Vaishnava, Guru and Krishna, they got this seed of Bhakti Lata. But now you are a gardener. So who is a gardener? Very nice, you look after this creeper. This, you know, this creeper very quickly, you know, go to Goloka Vrindavan. So necessary, you are very big, careful, you know, you are every day wake up early morning, you know, not looking movie all night, wake up the 9-10 o'clock, you know, you can wake up to early morning. Yeah, if somebody there sleeping, you know, before sunrise already happening, now still not sleeping, you know, ghost there come, the SOS of Shankar, there sit the head of that person. Their mind doing disturb us. Yeah. So necessary they are wake up to Brahma Murta, take shower, to Purtila, doing arati nicely, Tulasi Parikama, and every day this month reading this Tamas Ashtag, Radha Kripa Ashtag, Ashtag, some Ashtag he can read them to some Kirtan, and every day listening some Harikatha, you know, Guru Vaishnava, some Harikatha every day, and chanting. How many rounds they are chanting every day this month? They say chanting some more Harinam, chanting some more Harinam. So this is the Niyam Seva, Niyam month. Niyam meaning rule and following the rule and all regulations very nicely following, and they are doing through sadhana bhajan. You know, whole year has much they are doing sadhana bhajan this month, they're specially following something more.
Why Radharani is the pre-devil entity of this man? So if nicely give the water, then what happening? This creeper slowly, slowly go to Goloka Vrindavan. But this meaning, one day you can get service of this Radha Krishna. So we can tell him, can explain nicely this prayer, okay? В читании Чаритамрити говорится: Браманда Брамите Кон Бхагаван Джив Гуру Кришна Прасадыбай Бхакти Латабиджа. Браманда Брамите, мы как дживы, как души, скитаемся по бесчисленным вселенным. Мы рождаемся в этом мире, мы рождаемся в других мирах. Очень много душ, помимо нас окружают очень многие души. И только Кон Бхагаван Джив, только очень удачливые души получают Бхакти Латабиджа, семечко преданного служения. То есть среди огромного количества душ, которые нас окружают и в этой вселенной, которые есть в других вселенных, вот нам выпала редкая удача. Мы вот эти души, которые получили от Гурудева семечко преданного служения, получили харинам. И теперь мы стали садовниками. Мы получили семечко, но мы-то хотим лиану получить преданного служения, которое достигнет Голоки Вриндавана. Но мы садовники, мы отвечаем за то, как это семечко будет расти. То есть Гурудев дает нам семя, а выращивать его мы должны самостоятельно, ухаживать за ним мы должны самостоятельно. И поэтому сейчас месяц Картика, в который мы можем постараться усилить нашу заботу об этом семечке, чтобы оно быстрее росло, чтобы оно сильнее развивалось и поскорее достигло Голоки Вриндавана. Что мы можем делать? Как обычно Гурудев говорит наставление, стараться пораньше ложиться, пораньше просыпать, не смотреть до часу ночи фильмы, например, чтобы не просыпаться в 10 утра, а просыпаться раньше. Почему? Потому что когда мы просыпаемся после рассвета, то вот в это время, когда уже рассвет настал, а мы если спим еще, то вот в это время путешествуют спутники Шанкары, спутники Шивы, и они как бы окружают нас, окружают наш ум. И поэтому ум становится более беспокойным, какие-то мысли появляются уже, могут не очень духовные появляться, потому что вот эти спутники Шивы, Шанкары, они окружают нас. Поэтому очень важно стараться просыпаться до рассвета в Брахма-мухурте, чтобы ум был спокойным, чтобы он был сконцентрирован на духовном. Когда мы просыпаемся, мы также совершаем все утренние процедуры, тулси, парикраму совершаем, поем аштаки. В этот месяц желательно каждый день посвящать дамодараштаки, петь Радха Крипака также стало, другие аштаки петь, петь киртаны, петь баджаны. И стараться усилить свою духовную практику, повторять больше кругов. То есть одно из названий этого месяца — Нияма Сева. Нияма означает правило, сева — служение. То есть мы стараемся, чтобы наше служение больше соответствовало правилам, было более регламентированным, чтобы предписания мы следовали более серьезно. Поэтому вот как мы стараемся в другие месяцы, в месяц Картики мы должны постараться немножко больше, немножко лучше совершать свою духовную практику. И тогда это и будет той живительной водой, которая поможет нашему семечку бхакти развиваться и стать лианой, которая достигнет Голоки Вриндавана. И Вринда сейчас тоже расскажет Харикатху, потому что, ну, потому что Вринда расскажет Харикатху. Okay, tomorrow you can listen more, you know, glories of this Giriraj Govardhan. Now Vrindadevi, no? Now Vrindadevi, he is telling some Harikatha, and Vrindadevi, here he should do so much service, you know. There my Gurudev temple, he is making very nice ornament for Radha Krishna Mahaprabhu, making a dress, and he also for me also cooking very nice, nice prasad, pizza, pasta, horse, and they are making so many nice food, she also making. So now she also want to speak something. No, this is now. Сейчас Вринда Деви расскажет Харикатху. Гурудев ее благодарит за прекрасное служение, говорит, что он чудесно служил нашего Парам Гурудева. Ну, это Гурудев сказал. Я думаю, его слово как-то повесомее твоего. Вот. Гурудев сказал, что Вринда Деви очень много служит в храме нашего Парам Гурудева, делает прекрасные одежды, прекрасные украшения и чудесно готовит для Гурудева, ему очень нравится. Поэтому Вринда Деви сейчас расскажет Харикатху. Hare Krishna. Hare Bhagavan, you can tell some Russia devotees, they are also time to time, they are send so much, you know, money there for help to us. This, there are many, many, we are all Russia devotees, you know. This Russia devotee is very merciful devotee, very good devotee. They are sending so much money for this lockdown and another time also. Tell everybody passiva, you know, everybody, thank you, you know, they are... And also Krishna Kamini, he also collected so much money
for different, different places. She also said, and all devotees also there gave Buddha, said, telling thank you to them. И Гурудев благодарит преданных всех, которые делают пожертвования, потому что эти пожертвования очень помогают проведению парикрамы, какому-то служению. И мы вот собираем все на одну карту и потом переводим. Вот Ринда сейчас во Вриндаване, она снимает денежку, отдает Гурудеву. И Гурудев говорит вам всем большое спасибо за то, что вы в этом принимаете участие, потому что очень помогает служению. Хари Кришна. Ну, я понимаю, что все собрались послушать Гурудева, но так получилось, что по наставлению Гурудева сейчас нужно будет послушать немножечко меня. Прошу прощения, дорогие друзья. Я очень рада всех видеть. Всем мои поклоны я приношу. Ну и, конечно же, по традиции, чтобы на меня пролилось какое-то озарение, я сначала немножечко помолюсь. Вот. И вы тоже, пожалуйста, помолитесь за меня, чтобы я смогла что-то дельное сказать. Умагьяна Тимиранда Сьяги, Нанджана Шалака, Ячикшура, Медамина, Тасмай Ши, Гуравы Намаха, Намаум Вишнападая Гора, Пишкая Бута, Леши Шимаду, Тидамина Шидарда Свами, Тинамина, Намаум Вишнападая, Датикая Приятмана, Леши Шимаду, Тидамина Райна, Тинамина, и Кришна Карма Синда, Динабанда, Тибакпата, Гор Пишагу, Тибакпата, Рада Панта, Намосте, Тапта Канчина Гуранги, Рада Бриндавана, Шори, Пишабхана, Сидай, Танаман, Харик, Давай васни, наджвами твоялина. Эй, вивьяй, девитвам, наяман, чаранатикам. Анандалила май, видрхахи, макхатри, чари, сундарая. Тасмай, махапрема, распродая, чайтани, чандрая, наму, намасты. Хари Кришна, дорогие друзья, я вот хотела немножечко сказать еще, когда я начал вот эту замечательную шлоку, Рахмана Прометея Кона Бхагаван Джива, которая из читаями Чаритамриты. И Гурудев уже сказал, что нам Гурудев дает Бхакти Лата Биджа, семечко преданного служения, которое Гурудев сажает к нам в сердце, а мы уже как садовники должны его поливать. Там просто в продолжении есть еще несколько шлок, которые описывают дальнейший процесс. Вот как раз Моликана Хаэсэй Биджа Рапана, Шраванам Дептанам Джелли, Раиси Чана. В этой шлоке говорится, что теперь, когда мы получили прекрасное семя преданного служения, мы должны его поливать. А каким образом мы должны его поливать? Мы должны его поливать водичкой. То есть если не поливать растение, оно, конечно же, засохнет. И наше трансцендентное семечко, это тоже такое трансцендентное растение, которое мы хотим вырастить, оно тоже, если его не поливать, засохнет. То есть если просто получить, даже от возвышенного вайшнава, если просто получить харинам, то и ничего с этим не делать, это, возможно, принесет какой-то сукрити, может быть, в следующей жизни вы снова начнете, но семя так расти не будет. То есть многие спрашивают, почему ученики таких возвышенных вайшнавов, как Шрила Нараяна Махарадж, Бхактивиньяна Бхарати, Госвами Махарадж, почему они уходят? Они же имели встречу с такими возвышенными вайшнавами. Но вот здесь как раз и кроется эта причина, что эти возвышенные вайшнавы, они нам дают вот эту тенденцию, вот эту энергию для того, чтобы это семечко могло прорасти. Но в любом случае мы должны прилагать усилия и поливать наше семечко водой киртаном и шраваном. Так же, как в этот месяц в Дамодара Лиле говорится, да, что маме Ешоде не хватало два пальца. Милости и, конечно же, собственные усилия. Точно так же и здесь. Милость мы получаем от возвышенных вайшнавов. Они нам ее дают, милость всегда льется. Но мы должны сделать шаг и встать под этот замечательный душ милости. И то есть мы тоже должны какие-то действия прилагать. То есть не просто так, что нам вайшнавы дадут Бхакти Лата Биджу и все готово. Нет, конечно же, мы должны тоже прилагать усилия. И в конечном итоге, потом, если мы будем правильно выращивать наше семечко, эта лиана будет прорастать, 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 и она пробьет реку Вираджа, сначала она пробьет все райские планеты, через нее прорастет, потом пробьет реку Вираджа, потом через все трансцендентные планеты Вайкунхи она также будет расти дальше. То есть развитие, когда мы попадаем в духовный мир, оно не заканчивается. То есть наша лиана также прорастает через эти духовные планеты, и в конечном итоге она достигает Галоки Вриндавана, и там она распускается. На этой лиане уже не просто она как лиана с листочками, а там уже появляются красивые цветы, это вот наши бавы.
Мы сейчас говорим о бабах, но мы даже представить не можем, что это такое, насколько, что это вообще, что это за природа такая. Но вайшнавы говорят, что это что-то очень невероятно сладкое, вот, и мы как раз к этому стремимся. Вот. Я хотела вообще немножко рассказать о том, вот Гурудев вечером обычно рассказывает славу Харикатхи, и он дает каким-то брахмачариям тоже слово, чтобы все умели говорить Харикатху, потому что тот, кто рассказывает Харикатху, это лучший меценат, так говорит Гурудев. Вот. Потому что если даже мы будем строить там множество каких-то больниц и так далее и тому подобное, это может помочь только нашему телу. Но мы знаем, что мы вечные души, живи Расварупа, ой, мы вечные души, вечные слуги Господа. И то есть самый лучший меценат тот, кто возвращает нас к Господу, тот, кто направляет нас по правильному пути, тот, кто дает нам правильное направление, тот, кто рассказывает нам про нашего Отца, потому что мы маленькие, маленькие частички Господа, но мы его частички, тем не менее. Хотя, несмотря на то, что наше, конечно, положение значительно другое, то есть как Кришна, как океан, а мы как маленькие брызги с океана. Вот. Но, тем не менее, мы тоже имеем такую же природу. Поэтому тот, кто рассказывает нам Харикатху, тот, кто направляет нас к Господу по правильному пути, тот является самым лучшим меценатом. Вот. И Гурудев говорит, что одна из причин, почему приходит Кришна, это как раз, чтобы порадовать своих преданных, и чтобы после его ухода как бы у преданных были темы для разговора, чтобы они могли пообсуждать его лилы и все его деяния, которые он делал здесь, пока приходил на земле. Вот. Когда Кришна приходил в Двапара-югу, он знал, что скоро наступит Кали-юга, и это будет очень сложное время, и поэтому он явил так, это, то есть не только поэтому, но это одна из причин. Мы знаем, что Господь, когда приходит, он охватывает очень много причин, там очень много всего сразу завязано, но вот как раз-таки одна, он решает все проблемы одним действием, сотни миллионов вопросов решает. Вот, и один как раз вот одна из этих причин, то, что Кали-юга – это сложное время, и чтобы, когда Кришна уйдет, и наступит вот это вот время раздоров, войн, недопонимание и так далее и тому подобное, век деградации, чтобы у преданных были прекрасные возможности обсудить его сладчайшие игры, которые, а самые сладкие игры, конечно же, он проводил во Вриндаване. Вот, потому что Вриндаван – это его самая любимая обитель. Вриндаван, уголок Вриндавана, она просто проекция духовного мира здесь, на земле. К сожалению, сейчас мы можем видеть только своими материальными глазами то, что можем видеть, то есть здания, там поросятки где-то бегают, обезьянки. Но на самом деле Вриндаван и Кришна никуда не уходят. И просто под завесой нашего невежества, того, что мы не, как бы, больны желтухой обиды, от того, что мы отвернулись от Кришны и не помним его, наши глаза застелены, и поэтому мы не можем видеть трансцендентный Вриндаван, но он тем не менее, здесь присутствует. И как только наши глаза очистятся, наше сердце очистится, мы сможем созерцать воочию все игры, которые здесь проходят. Вот. И слушая о лилах Кришны, все страдания уходят. И Вишванатха Чакравати Тхакура, он сказал, что когда тот человек, который слушает о Кришне, о его деяниях, на такого человека майя совершенно не имеет никакого воздействия. Вот. И слава Кришны, она безгранична, и слава Кришны и Катха, она намного возвышеннее, чем любая тиртха, потому что когда мы, тиртха – это святое место, когда мы приходим в святое место, в какую-то тиртху, мы там омываемся, как бы смываем наши грехи, а потом возвращаемся обратно грешить. То есть также в одном из баджанов говорят, да, что воды Ганги очищают, если в них много-много раз омываться. То есть постоянно, каждый раз, если ты омылся, а потом снова идешь грешить, ты как бы снова загрязнился. То есть это как купание слона. Слон искупался, вышел на берег, извалялся в пыли, и он снова в том же положении, в котором и был. И еще есть хороший тоже пример, Гурудев рассказывает, как бамбуковое... О, у меня там обед для Гурудева. На плите, ну ладно, просто уже принесли, как бамбуковый лес, то есть если, например, даже весь бамбук, он легко подгорает,
если весь бамбук его спалить, замечательно, ничего не останется, но как только пройдет дождь, этот бамбук сразу снова прорастет. То есть даже если мы смоем все свои грехи, вот эта тенденция, желание грешить, тонкий вот этот запашок, вот этот, он все равно останется в сердце. И когда будут какие-то обстоятельства, когда мы можем, вот, когда это может проявиться, это обязательно проявится. Но слушание харикатхи, оно очищает сердце, от желания вот это, грешить, от желания совершать какие-то грехи, оно полностью нас очищает. Вот, ну и я, как у нас есть вот эти наши прекрасные уши, у каждого, я думаю, они имеются, целых два даже, вот, и мы харикатху пьем ушами, то есть мы должны тело каким-то образом питать пищей, а свою душу мы должны питать через уши харикатхой. Вот, ну, это про харикатху вчера, то, что Гурудев рассказывал, вставляла ее, но я еще вот сегодня утренняя лекция, мне очень понравилась, я думаю, что, кстати, многие, наверное, из вас были на ней, по крайней мере, 6 человек точно у нас были. И Гурудев сегодня, ну, месяц Дамодара, месяц Картики, мы, естественно, каждый день обсуждаем Дамодара Аштаку. Ну, там по строчке, по две, по стиху, когда как придется. Вот, и сегодня тоже мы обсуждали, я быстренько сейчас расскажу и больше не буду ваше внимание отвлекать. Я хотела рассказать про вот эту строчку, которая, это, по-моему, третий или четвертый стих, «Варам дева мокшам на макшаватхи ва». Вот. Это, я не знаю, меня почему-то он очень цепляет. В Шикшаштаке есть подобный, тоже похожий стих. В этом стихе Сатьяврата Муни, он говорит: «О, прекраснейший Господь, играющий Господь, пожалуйста, мне не нужно никакое освобождение, мне даже не интересны планеты Вайкунхи, ничего не надо. Ты можешь дать любое благословение, и то благословение, которое я хочу от тебя, это всегда в своем сердце созерцать этот образ маленького мальчика, Бала Гопала, который ползает во дворе у своего отца Нанды Махараджа. Почему же Сатьяврата Муни не хочет ни освобождения, ни планеты Вайкунхи? Он хочет только вот этого. Почему? Потому что, на самом деле, это очень сладостно, когда Господь всемогущий для своих преданных становится вот таким вот маленьким ребенком и начинает от них зависеть. И Гурудев говорит, разве это не удивительно, что если Нанда Махарадж не научит Кришну ходить, то он и так и не научится ходить. Разве не удивительно, что если мама Яшода не накормит Кришну, то он останется голодным? Конечно же, удивительно, потому что Кришна сам Господь. Но он вот такие вот игры прекрасные являет, и наполняет сердца своих преданных вот этой вот сладостью. И даже Брама, когда он, ну, вы помните, Брама там немножко накосячил было дело у Кришны, и потом, когда он пришел уже просить прощения, он произнес такую шлоку: «Ахо Багьям, Нандат Гопа Враджау Касам». Он два раза произносит «Ахо Багьям, Ахо Багьям». «Ахо Багьям» — это выражение просто такого неимоверного удивления. «Ахо Багьям!» Типа, как же так? А тут он два раза говорит: «Ахо Багьям, Ахо Багьям». Брама не может понять, каким образом вот этот величайший Господь, Творец всего, ползает во дворе Нанды Махараджа. Что же эти гопы и этот Нанда Махарадж могли сделать в прошлой жизни такого, чтобы добиться вот такого положения, чтобы сам Господь был от них зависим? Это, на самом деле, если об этом задуматься, это действительно как-то невероятно. Вот. И также в Шикшаштике говорится, сам Чайтанья Махапрабху, он говорит: «Наданамна джанамна сундарим, кавитамва джагадишикамае, мама джанмани джанманишвари, аватат бхактира хайтуки твоим». Он говорит: «О Господь, мне не нужно никакого мирского знания, ни прекрасных женщин, ни богатств, ничего не нужно. Мне нужно только жизнь за жизнью рождаться как твоим преданным слугой, быть у твоих лотосных стоп». Вот. Также здесь Сатьяврата Муни, он говорит: «Мне не нужно никакого освобождения, ничего не нужно». И зачем, по идее, вообще нужно освобождение? Что такое освобождение? Сегодня Гурудев сказал, что освобождение – это на самом деле самый яркий и самый мощный вид эгоизма, когда человек просто хочет избавиться от страданий. Потому что, естественно, у нас существует 7 видов страданий, 4 вида, 4 вида страданий – это рождение, болезни, старость и смерть, и те
И те страдания, которые приносят нам полубоги, это разные наводнения и так далее и тому подобное, те страдания, которые мы сами себе в уме приносим, те страдания, которые нам приносят другие живые существа. То есть человек, который хочет освобождения, он просто хочет избавиться вот от этих всех страданий. И все. Но на самом деле, как я сегодня уже говорила, на самом деле Дживера Сварупа Кой. На самом деле Дживера, то есть Джива, это вечная слуга Кришны. То есть даже когда она получит освобождение, она не получит внутри удовлетворения, потому что это не наша природа. То есть как природа воды быть текучей, так же и природа Дживы быть слугой. То есть мы получаем удовлетворение только когда начинаем служить. Так же как например, Вритрасура, он был демоном, но тем не менее он был преданным Кришне, на самом деле очень даже великим преданным. И он тоже говорил Кришне, что мне ничего не надо, ни красивых женщин, ничего не нужно. И все, что я хочу, это испытывать такую же разлуку по тебе, как испытывают Враджа-гопи. То есть у Враджа-гопи это самая-самая высшая разлука. Потому что существуют разные виды разлуки. И Кришна тоже спрашивал, какую разлуку ты хочешь? Есть разлука, как у птенчика, как у маленькой птички. Когда мама улетает, птенчик начинает очень сильно тосковать в разлуке. Он зовет ее «мам». Вот. Но на самом деле у птенчика у этого корыстное желание, потому что он хочет, чтобы мама прилетела и его накормила. Есть еще один вид разлуки. Это такой вид разлуки, как, например, у маленького теленочка. Когда теленок остается дома, а мама уходит пастись куда-то там на поле. Вот, и теленок весь день ее зовет «мама». То есть он даже, Максим Грудев очень забавно рассказывал, он говорит как бы «му-му». На самом деле он говорит «мама». «Мама, вернись!» Вот. И когда корова приходит, она поет его молоком, потому что у нее проявляется ватсалья-бхава, когда она видит этого прекрасного своего сыночка, теленочка, и у нее начинает течь молоко. Эта разлука уже немножко возвышеннее, чем предыдущая, потому что если птенчик, он хочет только вот этот материальный объект еду, то теленок уже хочет любви от мамы. Но есть еще более возвышенный вид разлуки – это как благочестивая жена. Когда муж уезжает, она начинает очень сильно тосковать по нему. И муж говорит, ты не переживай, я уезжаю всего на 10 дней. Она говорит, а как я пойму, когда ты вернешься? То есть, ну, мне же надо там все подготовить, а у меня календаря нет. И он говорит, как день проходит, ты сначала нарисуй 10 палочек, а потом, как день проходит, ты будешь каждую палочку зачеркивать. Когда одна палочка останется, значит, на следующий день я приеду. Вот, и жена так и делает, она очень тоскует по нему. И когда одна палочка остается, жена начинает все приготовления. Она убирает полностью дом, потому что до этого она 9 дней ничего не убирала, ничего не готовила, не украшала себя. А теперь она начинает убирать дом, все красиво украшает, готовит простадом, себя украшает. И на следующий день приезжает муж, и она начинает ему служить. То есть такое, конечно же, такая разлука, она возвышеннее, потому что у нее есть желание ему служить. Но самое, но там тут тоже есть корыстное стремление, потому что жена, она зависит от мужа, он ее кормит, поет, ну и так далее и тому подобное, дает денег там на украшения. Но самая бескорыстная разлука, это, конечно же, у Враджа-гопи, потому что Враджа-гопи, они не являются женами Кришны. Нет, так легко от меня не отделаться. Они не являются женами Кришны, на самом деле. То есть они никаким образом, Кришна им не служит, он их не содержит. Но как они по нему страдают, как они хотят быть с ним. То есть вот эта разлука в Враджа-гопи, она самая-самая возвышенная. Ну, вообще, на самом деле, я там еще много чего хотела сказать, но, к сожалению, уже Грудеушке надо кушать, и поэтому, если меня когда-нибудь еще спросят, я дальше вам расскажу то, что я планировала. Вот, я очень рада вас всех видеть. Дорогие преданные, огромное вам спасибо всем за помощь, вообще за весь ваш вклад, за то, что вы такие активные, за то, что вы всегда участвуете, за то, что вы всегда откликаетесь. Без вашей помощи тут никакого бы сервиса бы не было, потому что вы реально очень сильно помогаете. И даже вот Гурудев говорил, да, что мы шьем одежки для храма Парама Гурудева на самом деле, как бы на ткани, для покупки ткани тоже многие преданные жертвуют, и на украшения жертвуют, и на короны, помните, мы собирали. Поэтому огромное вам спасибо, вот реально вот чистый человеческий вам поклон, смиренный, насколько я могу, вот, и я вам приношу свои еще раз поклоны,
Ну и на самом деле, наверное, на этом я заканчиваю. Братья калку трубящих, не по синду девича, по титанам, по ванирьё, вашнавы бьё на мономаха, джай харибол. Ну сейчас Гурудев, наверное. Хари Кришна, дорогие друзья. Умагьяна Тимиранда Сияги Наджана Шалакая Чикшура Налитамина Асмайши Гурави Инмага Нама Омишна Падай Гуру Пшитая Буталиши Шамадва Кадашидар. Не буду ваше внимание много времени занимать, да, просто хотел поделиться своим просто каким-то впечатлением, настроением, которое от Парикрамы сейчас получаю. И по этому поводу хотел вспомнить одну шлоку, которую говорится в подъяволе, да, на Манакшиш тоже упоминается. Это шлока, из которой Бхактисиддханта Свами Прабхупада взял название ИСККОН. Кришна Бхакти Раса Павитамати Хриетам Ядина Кутопила Бьяте Татрана Ульям Ульям Апи Экалам Джанна Кути Сукрит Тернало Бьяте. Эта шлока говорит о том, что добродетельный человек, если ты увидел того, кто обладает сознанием Кришны, да, то немедля купи у него это. Какая цена? Цена – это страстное желание обрести это. Иначе, даже совершая благочестивые поступки, миллионы жизней, да, даже практикуя садхана бхакти, миллионы жизней, невозможно обрести это редкое настроение в раджа. Поэтому вот что чувствуется здесь сейчас, приехали разные вайшнавы, старшие, и чувствуется контраст в том, что они проявляют свое сердце. Да, особая атмосфера, камерная, не так много людей, поэтому им, может быть, легче раскрываться. И чувствуется, что из их сердец проявляется вот эта вот крупица, да, настроения в раджа. Потому что все разговоры вот, в нашей санге особенно специфика в том, что у нас вокруг именно в раджа бхавы. И поэтому вот эти вот классы, которые Гурудев дает утром, вечером, и которые сейчас тоже параллельно Бхагава Цептаха проходит в Мадхурпе, я советую смотреть в онлайне, потому что действительно вайшнавы открывают сердце, в которых находится вот эта вот особая капелька, да, особого сукрити, которая поможет сэкономить, ну, там, пару миллионов жизней, наверное, может больше, вот, за счет того, что редчайший дар. Вот, и на этом я закончу. Спасибо большое, дорогие друзья. Ванч Калтер, Вича, Крипа, Смина, Брача, Патитам, Ванч, Набьёна, Шила, Гурудев, Вича. Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama, Jai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Hari Bol Nitai Gaur Hari Bol Hari Bol Hari Gaur Premanande Hari Bol Sri Lalita Sundari Ki Jai Jai Valentina Valentina Lalita Sundari Ki Вишакха Девидаси. Лека. Валентина Вишакха Девидаси. With you, Jadav Prabhu. Prabhu. And Induleka. Hare Krishna. Gurudev. Sound not coming. Hare Krishna. Yes. Gurudev спрашивает, кто с вами. Анади Кришна Прабху.
Югал Кишор Прабу. And Амал Кришна Прабу. Амал Кришна Прабу. And Ядава Прабу. Ядава Прабу. Ядава Прабу. Судеви Деви. Судеви Деви. О, Судеви Даси Ки Чай. Индулека Диди Ки Чай. Дандават Прадам Гурудев. Дандават. राधिका दीदी की जय नयन मणि मंजरी दासी की जय मणि मंजरी की जय ललिता सुंदर की जय अनंग मोहन प्रभु की जय मधुमंगल दास की जय धन्यवाद महाराज एंड अनुराधा राधा रमण की जय अनंग जय लादिनी शक्ति दीदी की जय ललिता सुंदरी ओके एंड इतने अमल हरस्वा अमल हेमांगी दीदी की जय अनु दुलारी की जय आनंद प्रदाय की जय नीलांबरी दीदी की जय मदन मोहन प्रभु की जय एंड इतने भानु दुलारी की जय एंड इतने लीलावती दीदी की जय एंड विशाखा दीदी की जय नारायण बलराम की जय बलराम कृष्ण प्रिया श्याम सुंदर राधा रानी की जय जय नागरी दासी की जय कृष्ण दास की जय मधुस्मिता दीदी की जय असीम कृष्ण की जय बलराम दास की जय जुगल जसोदा नंदन अन्नपूर्णा की जय राधा रमन दास की जय ओके टुमरो यू कैन लिसनिंग हरि कथा ओके Завтра продолжим слушать о Гириаджи Гавардане. Шила Гурудев Ки Чай, Шила Прабхупада Ки Чай. Чай. Джей. Амал, Амал. Амал, окей? Амал Кришна. Савад Гурудев. Everything okay? And your robot going okay? Амал, звук включи, пожалуйста. Your sound not coming. Hare Krishna. Are you hear me? Hare Krishna. Hare Krishna. Yeah, Amal. Your sound not coming. I think problem. I have problem my phone. Now okay is okay. Now sound coming. Oh. And your father and mother, they are okay? Yeah, everything good. And are you married? Oh. Huh? Oh. No, okay, nice. Now stay in Brahmachari. No marriage. Okay. Arsho. I don't know. Sometime try coming in India, okay? Your sound not coming. Опять звук отключился. Your sound not coming. Hare Krishna. Yeah. Okay. So much I want. When is Pakistan granita? When open? What? Borders. Corona. Okay. Then come. Okay. Madan Mohan, you're okay. Madan Mohan. Okay. Hare Krishna Maharaj, Dandavat Pranams. Everything okay? Yes, and you? How are you? Yeah, okay. Your wife, is she okay? Yes, she's not so well. Oh. She's not feeling so well. Okay.
She's asking for your blessing. Okay, okay. Okay, okay, Tash. Okay. Okay, tomorrow you can listen to Hari Katha, okay? Nitai Gaur Brahmanande Hari Hari. Hari Hari Bol. Jai Gurudev. Radhe Radhe. Ye kaun hai? Koi de. Oh, this is Radharam. I think it, like this, you another person come. Okay, Gaur Brahmanande. Hari Bol. Hari Bol. Hare Кришна, до завтра, дорогие преданные. Дай Гурудев. Джей, спасибо. Дай Гурудев. Дай Гурудев.